Привет! Мы сегодня снимаем на море весной. Вот так вот, смотрите. Я ухожу из дома моего, из купе. Вот, смотрите. Вот так вот у нас тут. Смотрите, какие лужи. Ну так-то у нас тут хорошо. Но про лужи я вам скажу так. В кроссовках можно ходить мои. Вот. Можно ходить. Вот. У нас вот такое купе. Вот тут вот домики. Вон там. Смотрите. Вот там вот наш домик. Вот тут вот домики. Вон там вот, смотрите. Ну и вот, смотрите. Тут ехать до моря 3 дня, до Черного. Можно заезжать в этот Лоу, заезжайте в Лоу и этого. Сейчас, подождите, я спрошу, где мы тут, в каком в этом, жили в поселочке, как он называется? Остановка Лоу 3. Вот. На остановке Лоу выйдите. И вот. Сейчас, подождите. Я сейчас. Мама, а на каком вот остров? Как он там называется? Ну вот в этом. А как называется? Турсервис. Ага. Называется турсервис. Вот. И вот тут турсервис. Найдете, вот тут хорошо. Но вот летом тут лучше. Можно купаться на море. Вот. Домики. Вот домик. Первый, второй. Вон домик. Вон он. Вот этот домик. Так, смотрите. Вон там домики. Вон. Вот там вот домик. Вон они. Вон там они. Вот это, где вот местность, вот впереди, это не домик. Тут должна быть столовая, но она не рабочая, она сломанная. Так что туда не следует. Тут домики. Вот домики. Вот все. Ну, если вам понравилось видео, ставьте лайк и подписывайтесь.